Мчалась тройка удалая вдаль, и ямщик в свою, уткнувшись мысли, предложил мне выцветшую шаль. Растрепались, разметались косы, ветер разгулялся в голове. Мы поедем в табор вот так просто, чтобы опомниться лишь только на заре. И всю ночь цыганки будут петь нам, бесконечной юбками шурша. Перебором по гитарным струнам отзовется глупая душа. Может быть, мне все это приснилось, только сна прошедшего не жаль. Эй, ямщик, скажи-ка мне на милость, где та тройка, что умчалась вдаль? Спасибо!